Езда по пермским дорогам – дело не из легких, собственно, как и ходьба по нашим тротуарам. Однако говорить, что подрядные организации, которые выиграли конкурсы и заключили с администрацией контракты на уборку снега, совсем не работают, наверное, не стоит. Не без греха, конечно, но всему есть свои причины. По словам представителей подрядных организаций, несмотря на то, что осадков в этом году выпало, может быть, даже меньше, чем в прошлом, сильные ветра мгновенно сдувают обратно на дороги и тротуары собранный снег. Его элементарно не успевают полностью вывозить на полигон. Техника работает практически круглые сутки. Естественно, основная работа приходится на ночное время или раннее утро. Днем, особенно в центральных районах города, убирать снег невозможно. Либо сам станешь причиной автомобильной пробки, либо простоишь в ней без толку. Днем, конечно, тяжелее работать, потому что очень интенсивное движение на дорогах. Убирать, конечно, полегче ночью. То, что вот после 12 часов движение стихает, идет уборка таких дорог. Есть дороги, которые днем просто не убрать. Поэтому интенсивнее, конечно, уборка идет ночью. Днем стараемся ставить технику на более тихие улицы, где меньше проезд автомобилей. Люди как бы разные. Есть даже когда ведем уборку, на нас вызывают полицию, то есть жалобы идут от того, что мы шумим. Но в принципе, как бы стараемся. На все заявки выезжаем, зачищаем, убираем. Один из самых популярных вопросов у пермяков – почему несобранный снег не вывозится из города, хотя по договору с администрацией такая задача перед подрядчиками поставлена. Дело в том, что в городе сегодня 2 полигона. Большая часть снега должна свозиться на место муниципальной свалки, и сделать это оказывается не так просто. КАМАЗам приходится ждать иногда длительное время, чтобы разгрузиться, ведь снег привозится сюда почти из всех районов. Так говорят подрядчики. Представители администрации с этим не совсем согласны. Возникала проблема единственная, когда вот эти переходные периоды из минуса в плюс, из плюса в минус, тогда да, сложность, поскольку на полигон идет грунтовая дорога, она в накате, разбивается. Вот единственный момент отрицательный. Когда установились четкие отрицательные температуры, проблем с разгрузкой на полигоне не было. Единственное, поскольку с каждым годом интенсивность движение в городе в дневное время растет, количество автомобилей увеличивается, эффективность вывоза снега в дневной период, она падает с каждым годом. Поэтому вся основная вывозка идет это в ночное время, когда возможно и эффективно работать, и быстро. Немало жителей Перми недовольны тем, как почищены дорожные карманы и придомовые территории. Зрелище временами действительно впечатляет. Заехать в такой карман невозможно. Вот только как объяснить водителям, что свой автомобиль временами лучше убирать хотя бы на ночь на парковку, чтобы дать возможность подрядным организациям здесь почистить. Председатели многих ТОСов, ТСЖ и кооперативов даже стали писать просьбы к автолюбителям на подъездах и располагающихся неподалеку столбах и электрощитах. Работа, скажем так, с добросовестными домовладельцами построена следующим образом. Или с председателями ТСЖ, или другими формами собственности. Разговор идет таким образом. Ежели люди желают, чтобы на чистую парковку заезжать, то идет договоренность о том, что они предупреждают жителей своего дома, чтобы в определенный урочный час не ставили машины на эту парковку. Тогда мы заходим туда спокойно и вычищаем, и на этом вопросы снимаются. Но поскольку есть такие парковки, которые ночью смешанный, скажем так, в кавычках коллектив там стоит, то есть и жители, и кто успел занять место из соседних дворов, а днем в этом же месте офисные здания находятся, то невозможно заехать и подъехать. В декабре только в одном Мотовилихинском районе администрации предъявлено штрафных санкций на 1 миллион рублей. Специалисты отделов благоустройства и ЖКХ администрации индустриального района обследовали 97 дворов. В результате по 37 адресам выявлены нарушения. В отношении управляющих компаний будут составлены административные протоколы. Суммы штрафов определит мировой суд. Специалисты администрации Ленинского района обследовали 78 дворов. По результатам обхода территории в адрес управляющих компаний
ТСЖ выдано 16 предписаний. Будут составлены 22 протокола об административном правонарушении. К муниципальным учреждениям, кстати, вопросов по уборке своих территорий тоже немало. Конечно, если не брать в расчет администрации районов, тут все чисто. А вот учреждениям типа СМЭУ на Пермской или налоговой Ленинского района стоит иногда поглядывать, что творится у них во дворах. Не то что подъехать, подойти временами сложно.